Нихао. Вот такого зверя принесли. Джанома. Или Джаном. Тайваньская. Ну, я так понял, что по японской лицензии. Говорят, гудит. Ну, все мое познание в швейных машинках, это кончилось Тулой-1. Первой советской швейной машинкой. Но тоже с педалью. В принципе, похоже. Ну что, попробуем. Чего она гудит? Чего она гудит? О, ну, в принципе, то же самое. Ага. Вот она застряла, как вот здесь чуть бух. Ну, окей. Окейушки. Где у тебя лапка? Вот она. Лапка, лапка, лапка. Все равно, думаю, придется искать какого-нибудь мастера, кто мне ее разберет на самые мелкие части. Смажет, помоет и так далее. А я так, чисто попробовать. Ну, так как хрен его знает, какие тут инструменты нужны. Вот это, скорее всего. Окей. Так, опять коробочку не приготовил под винтики. Ну, что ты с ним будешь делать? Ага, и такая, и такая. Хорошо, что два вида отверток сюда подходят. Хопа. Это мы поставим прямо туда. Рука заедает. Что не так? Расскажи мне. Мне можно, я свой буржуинский. Еще одна заглушечка быть не может. Ну окей. Снимем еще одну. Но я не думаю, что она из-за этого выла. Защелочки две. Ага. А что сказал, ага? Смотрим. Смотрим. Это у нас также сделана нитка. Также нитка сделана. А почему у тебя... Что? Ты крутишься, а не заведена. Может, я что-то не понимаю? Каждому оружию должна быть инструкция, как сказали в 5-м элементе. Ну, наверное, здесь то же самое. Давайте попробуем заново. Так, первое. Значит, задвинуть веревочку, ниточку. Сделали. Это сделали. Это сделали. Оп. И хоп. Дальше-то чего? И вниз. Ну окей, вот я вниз ее провел. То есть мне что-то еще вдевать надо сюда, да? Да, с моей зоркостью-то это будет офигительно. Попал-таки, смотри. Хорошо. То есть пока все это ничем не отличается от Тулы. Дальше что? Лапу поднять. У тебя лапа поднимается? Лапа у тебя поднимается, животное? Должна подниматься.
Как не снять твою лапу? Вот, как не снять твою лапу. Ладно, с лапой попозже. И мы сейчас ее... Ага, сейчас размечтался. Ладно. Левая рука не работает, будем правой. Сняли. Так, с боковушечку мы привинчиваем обратно. Я так понял, она тут вообще ни при чем. А я тут ни при чем, совсем тут ни при чем. Поставили заглушку на место. Ну да, тут, слушай, масла до хренища просто. Интересно, какое не масло сюда вкорять сюда. Может, я сам ее разберу на мелкие части, досмажу. Тут просто дофига масла, просто. И оно похоже на веретенку. Но это не веретенка. Окей. Ну тут же как-то ведь... Ну дай-ка, свет. У нас же свет есть, что я мучаюсь-то? Свет же есть же свет. Свет же есть, ура! Ура! Да будет свет! Сказал монтер, и на полу разжег костер. А вот эти вот всякие кусочки, они почему-то не радуют меня. Почему они меня не радуют? Непонятно. И раз, ниточку убрали. Катушечку нижнюю. Ты должна как-то сниматься. Ох, твою мать! Там грязище-то! Так, а это у нас чистенькая и не разбитая. Это что такое? А, это чтобы челнок не проворачивался. А что, грамотно? С регулировочкой. Батюшки. Ну что, давайте почистим. А чем почистим? Ха-ха. Сейчас я заведу одну штуку. И мы все это почистим за секунду. О! Отлично. Так. Тут скорее лопата нужна, чем компрессор. Так, это туда и поехали. Фу! Ух ты! Во! Сейчас я не знаю, получится показать или нет. Беленькая, чистенькая, ни кусочка пыли. И она еще и крутится. Так, что мы еще сделаем, пожалуй? Попробуем ее обратно собрать. Так. Ты как собираешься-то вообще? А я вот и не знаю, как она собирается-то. Ага, вот она, стопор. Клево. Теперь. Это у нас стеклышко пластик, вернее. Ты должен как-то обратно защелкиваться. Так, ставим на место. Нам нужен винтик. Это мы всегда успеем поставить. Нам главное, чтобы он не... Стоять, Залька, не застревала машинка. Машинка свежая такая на вид. Приколитесь, машинка
которая Тула у меня 54-го года. Она свежая не очень кажется. Так, кто-то придет. Ну что, пробуем? Без вот этой вот катушечки. Будет он застревать или не будет? Так, где у тебя лапка-то? У него лапка вдруг изнутри. Как можно так сделать? И где эта страшная педаль? Вот она. Поехали. Ты моя радость. То есть я не понял. Грязь, петелька и иголка? Мы сейчас иголку поменяем еще. На фирменную. У меня фирменная иголочка есть от нее. То есть вот грязь, иголка и все. Грязь, иголка, петелька. Грязь, иголка, петелька. Так, сейчас я выключу. За иголочками ходить далеко. Одну секундочку. Так, в предыдущих сериях покажу поближе. Вот здесь вот ниточка порвалась. Вот здесь вот мы убрали грязь. И, собственно, поменяли иголочку вот на такие вот. У меня вот старые остались. Не знаю, будет видно, не будет. Должно. Тогда что? Собираем и пробуем. А вдруг заработает? Ну началось, колхозе, утро. Защелки-то забыл? Так, защелки. У нас защелки. Вот они. Две защелки. Ага, две защелки. Две защелки. Винтик. Отлично. Отлично, отлично. Так, извиняюсь. И какую-нибудь еще тряпочку. Вот это подойдет. Заглушку на место. Дяденька сказал на двойку ставить. Дяденька прав. Окей. Пробуем. Пробуем. Блин. Как я этих педалей боюсь. Не, чуваки, на механике проще. Окейушки. Ну, она уже застряла туда. Чего застряла? Вот, наверное, из-за этого. Весь у нас бардак случается. Так. И у нас это все надо... Опаньки. Сюда, сюда. Это лапку. Я помню, да. И на механике, и на электронике прижимать надо. Ну все. Спасибо за внимание. Гудит. Еще раз. Неправильно вдели. Пыль, иголка. Больше не гудит. Спасибо за внимание.